Русан, ну смотри, экран. Если это будет станция зарядная это 40 киловатт. А если они мощно идут там по 450 киловатт, но они более идут квадратные и выше. Вверх скажи, как решение, возможно сделать такое, чтобы наш экран был такой четырехугольный сверху этой станции. Я понял. Да, можно любое решение, сделать. И, и как раз знаешь, это как козырек. Можно, можно сделать выносной такое сверху, как раз. Да, вот, допустим, метр его подъем. Вот, допустим, два метра у нас идет станция. Сверху начинается с четырех сторон экран. И крышу приделаем сверху с композита сделаем. И крышу. Так любое что, решение есть любое у нас. Подстанция. Обращайтесь. А подскажем, бензокол расскажем. А бензоколонку тоже так сделаем, или только подзарядной электростанции. Безоколонку ниже навеса везде уже есть. Так мы можем снизу без заколонки. Там же специально отсек дверь открываешь, и все. До счетчиков, до всего там от доступ есть. То же самое решение, только чуть меньше будет, но ну, зато будет прикольно. Не, ну в этом в UPG ты заметил, там уже много экранчиков. Мы сидите, можем потом... любое решение сделать. Может у кого-то есть э, какие-то предложения? Предлагайте, бум, советоваться. Сделаем все. Что да. хотите, так пальцем? Хочу. Показывайте. Хочу. Чтобы Через... Мышью Через час они готовы. Любые решения.